Но Фаня подглядывает за котенком. Она квартируется на балконе. А он подглядывает за ней. Ну, с каким лицом смотрит? Какие глаза, какие глазища. Она его не видит или что, я не пойму. Да видит, видят они друг друга прекрасно. Ух ты какой! Видит око, да зуб не имет. Не-не-не, я вас соединять никогда не буду. Ты, Нафаня, у нас все-таки убийца. Самый что ни на есть. И не моргай ей. Сидишь тут и будешь тут сидеть. Кореглазенький мой, красивенький мой. Дурюмпель, ванюмпель. Она уже поняла, что в безопасности за стеклом от него. Первое время шипела. Все котики любят коробочки. Наш Нафаня не исключение. Вот стоит увидеть коробочку, он туда садится. А еще прикольно, если эта коробочка двигается, если ее покатать можно, покататься там, да? Кататься будем? Если будем, тогда усаживайся поудобнее. О, ништяк, да? Давно не катали. Тяжелый, разъелся ты, извините, за осень. Исключительно разъелся. Грация картошки. У этого Нафани. Ой, очень важные дела. Сами себя не сделают. Сильван тебя что чистым, что грязным все равно не любит. Ух, писю. Кот! Бежал. Ну, нет, так нет. Сильван, место свободно. Ненадолго, но свободно. Ну вот. Скажи, если место пусто, значит, оно будет обязательно занято. Угу, идет. Идет. Сразу надо. Сразу интересно стало. Занято, видишь, все, все занято. Кот, занято, так занято, скажи. Не больно-то и хотелось.
Она его не пустит. Даже в свободную коробочку. Это ее коробочка, и та тоже ее коробочка. Ой, как он весь перед ней прям на спинку падает. Сильван непримиримая, непреклонная кошка злая. У каждого отдельная коробочка с удобствами. Сильван, смотри, какой красивый. Какой жених. С отдельной коробочкой. Не нужен. Ни с коробочкой, ни без коробочки. Вот развлечения. Я им как-то приносила большую коробку, картонную, очень жесткую, крепкую. Ну, за несколько дней они ее, конечно, разломали. Это пластиковая, я им на растерзание не отдам, это для рептилий. Ну, так, посидеть немножко, побалдеть. Это можно. Бежала, да, подруга? Пятнышко твоего сердца. Эх. Всю душу измотала, все сердце истрепало. Это Сильва.